Фалехов гендекосилаб есть сложный пятистопный метр, состоящий из четырех хореев и одного дактиля, занимающего второе место. Античная метрика требовала в фалеховом гендекосилабе большой постоянной цезуры после арсиса третьей стопы. Этот стих вполне приемлем и в русском языке. Прошу вас, Нина Андреевна. Благодарю вас. Как корабль, что готов менять оснастку, то вздымать паруса, то плыть на веслах, ты двойной предаваться жаждешь страсти, отрок, ищешь любви. Ой, не могу. Горя желанием. Отрок, ищешь любви, горя желанием, но любви не найдя.